подожди. Хватит снимать под один и тот же звук. Кто не знает, о чем я сейчас говорю? Вся лента тупо забита у меня вот этим. Родственники плачут. Я не могу уже слышать эту песню. Или когда люди снимают под одну и ту же историю. Про каких-то бич-класса. А еще есть еще одна песня, которая меня тоже очень сильно бесит. Люди добрые, пожалуйста, хватит. И просто всегда складывается такое ощущение, что люди вообще не знают других песен. Мама, я тупею. История Диа Роблокс.